Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Елена. Сегодня первое число, а это значит, что пора выставлять свои отчетики по совместному проекту «Ветер в гриве». Ведет данное СП Юлечка Творчество. Участвую я в этом совместном проекте с данной работой. Это наборчик от ЛКС, называется «У домика». Артикул данного набора B572. 50 цветов в работе, ниточки Анкор. Размер 34 на 42,5 сантиметра и вышивается на канве 18 каунта Цвайгард. Канвушка уже с разметкой, что очень упрощает задачу, так как не надо уже выполнять разметочку. Все уже выполнено за тебя. Вот такая вот замечательная работа вышивается. Вы только посмотрите, какая красота. Тут замечательная лошадочка, собачка. Домик, крытый домик с соломой еще в старом стиле. Ну вот замечательная работа. В этом месяце у меня было 14 вышивальных дней. И давайте же я покажу вам, что же у меня вышло вышить за этот период. И вот мой результат на сегодняшний день. Отшилось у меня не так-то и много, как в прошлый раз. Если я в прошлый раз отшила 2 листа, то в этом отчете я вам покажу продвижение. Это 1 лист и чуть-чуть я 2 листа надкусила. Ну, ничего страшного. Результат мне нравится. Так или иначе я повышивала. Есть что вам показать. Девчонки, ну вы только посмотрите, какая красота получается. Я в восторге от этого сюжета. Какая проработочка. Это просто нет слов. Конечно, можно так сказать по поводу данного процесса. 50 оттенков коричневого. Это, конечно, взято в кавычки. Ну, так как коричневый, бежевый, светло-беж, светлее коричневый, темнее коричневый, конечно, коричневых цветов тут много. И когда я начала отшивать в этом листе не только коричневый цвет, а уже у меня появился зелененький цвет, это было, вот знаете, как глоток свежего воздуха. Вот действительно. Я прям наслаждалась каждым крестиком, я смаковала эти участки, вышивала, кайфовала от них, так как немножко все равно, конечно, устаешь от однообразия оттенков, хотя я к монохрому отношусь спокойно, без проблем могу его вышить, но тем не менее, как бы там ни было. Тут у меня уже начала отшиваться дверь. Вот моя замечательная часть собачки, ножки лошади. Отшиваю данную работу по цветам. Но вот знаете, несмотря на то, что хорошие цветовые участки, цвет за цветом вышивать не получается. Таким образом, работа продвигается долго. Ну вот действительно долго. Я, когда только начала отшивать данную работу, я всегда начинаю с левого нижнего угла. Я стала вышивать таким образом, взяла цвет, потом второй цвет и вот так вот наращивала. Посидела довольно-таки приличное время, а вышила всего ничего. И я поняла, что нужно менять тактику. Конечно же, тут парковка не подойдет. Тут хорошие цветовые участки. И ну, ни к чему парковка. Но я вышиваю по цветам и стала поступать таким вот образом. Наглядно на данном участке будет видно. Я беру тот или иной цвет и отшиваю по всему ряду. Вот у меня уже конец листа.
Тут я чуть-чуть за лист зашла. Я стараюсь за границы листа заходить по возможности. Не получается заходить, не захожу. В принципе, у меня границы вышивки нету. Но на всякий случай, скажем так, для успокоения своей души я все-таки за границы захожу. Вот. И я беру, допустим, высота 1-2 квадрата и отшиваю этот цвет на протяжении данной полосы. Беру следующий цвет, опять заполняю. Следующий цвет опять заполняю по всей полосе. И таким образом у меня зашивается. И вот знаете, таким образом работа пошла на порядок быстрее, веселее. И таким вот методом вышивки я сейчас данную работу и вышиваю. То есть я не стараюсь сразу вот отшила один цвет, взяла второй цвет, третий цвет и вот заполняешь. Получается действительно долго. А вот таким вот образом, говорю, вышиваешь, смотришь, а уже, допустим, один ряд высотой в 10 клеточек, или же, допустим, там 2 ряда высотой. Но обычно я беру вот один ряд и заполняю. Смотришь, уже отшился. И хорошо. Переходишь дальше. Таким образом, работа пошла веселее. Все, мне нравится. Канвушку я обработала ниточкой. Я прям герой. Обычно я обрабатываю лаком для ногтей. Мне нравится такая обработка канвы тем, что получается быстро. И лак замечательно себя ведет, высох, и все. В стирке и в глажке он прекрасно себя ведет, никаких проблем с ним нету. Вот, но иногда меня прорывает на подвиг, и тогда я обметываю ниточкой. И стараюсь брать ниточку не контрастную, в данном случае канвушка не белого цвета, она такая вот бежевенькая, и я взяла такую же ниточку. Вот такая вот красота. Что касается ниточек. Ниточки Анкор мне очень нравятся. Прекрасно укладываются в крестики, полукрестики. Нитки очень послушные, мягенькие. Ну, класс. С этой стороны никаких претензий к ним нету. Но вот в этой работе я столкнулась с тем, что нитки разлазятся. Когда я вышивала дубовую рощу от Лука-С, также данная работа вышивалась ниточками Анкор. Наборчики у Лука-С комплектуются ниточками Анкор. У меня такой проблемы не было. Я спокойно вышивала, закреплялась, петелечкой все шло как по маслу. Сейчас же с нитками вот такая вот беда, и это не один цвет. Казалось бы, там один цвет попался, а он там разлазится, что-то с ним не так. Нет, это не один цвет. Бывает уже на стадии вдевания ниточки в иглу, просто нитка разлазится, вышиваешь, так хоп, и все, уже полезла. Ну, то есть, как-то это меня немножко, скажем так, расстраивает. Не знаю. Напишите мне, пожалуйста, было ли у вас такое с данными ниточками, это для данных ниток норма, или же просто мне попался такой вот наборчик с такими вот ниточками. Ну, как знать. Но в отшиве нитки, конечно, ведут себя замечательно, никаких вопросов к ним нету. Из-за того, что нитки разлазятся, я избегаю закрепки петелечкой. Чтобы закреплять нитку петелькой, мы ниточку складываем пополам. Вы это все прекрасно знаете. Да? Двумя кончиками вдеваем ниточки в иголочку, и у нас, где ушко иголочки, вот и какое-то расстояние, получается ниточка не в 2 сложения, а в 4 сложения. Она толще.
И я избегаю данный вид закрепки. Не хочу я утолщать данные нитки, они и так разлазятся. Поэтому я беру ниточку в одно сложение, выдеваю в иголочку, два кончика вместе и закрепляюсь микростежочком. Кстати, в конце я тоже закрепляюсь микростежочком. Получаются вот такие вот точечки, но все зашьется и ничего видно не будет. Вот такая вот красота. Также применяю закрепку от Юлечки Неминской. Уже приловчилась закрепляться и на станочке вышивая. Раньше у меня лучше получалось именно при вышивке на пяльцах, а на станке как-то я не могла приловчиться. Но сейчас уже закрепляюсь без проблем. Это два варианта закрепки, которыми я сейчас пользуюсь. При вышивке гобеленом я пользуюсь бахромой. Ну, вот такая вот красота. И петелечкой, конечно. Но никаких проблем с нитками не было, не разлазились, поэтому я без проблем петелькой закреплялась. Но вот в этой работе я такой роскоши себе не позволяю. Избегаю утолщения ниточек, чтобы лишний раз они не терлись о канвушку. А все-таки, когда ты закрепляешься не петелькой, а просто микростежочком, да, когда ты выдеваешь ниточку в иголочку в одно сложение, у тебя нить от иголочки идет в два сложения, она не утолщается и все-таки не так трется о канвушку. Ну, вот такие вот у меня проблемки с ниточками есть. Надеюсь, что ниточек мне хватит. Немножко меня это расстраивает, но как бы там ни было, нитки мне все равно нравятся. Они ведут себя в вышивке замечательно. И, в принципе, в наборах у ЛКС хороший запас ниточек, поэтому я надеюсь, что все будет хорошо и ниток мне хватит. Но такая вот проблемка существует. Напишите, сталкивались ли вы с таким у ниточек Анкор. Это единичный случайный случай, скажем так, да? Или же это норма. Канвушка 18 каунта я отшиваю иголочками 26 номера. 24 номером, возможно, эта проблема бы решилась, если бы я вышивала иглами 24 номера, да. Но 24 иголочка делает дырочки канвы все-таки такими большими. И я отказалась от этого варианта. Вот. Поэтому я вышиваю 26 номером иголочек. Канвушка уже с разметкой. Как вы видите, есть разметочка на квадраты. Никаких проблем с разметкой нету. Я не путаюсь. Все отшивается легко и просто. И, конечно, данный вид основы уже с разметкой упрощает, так как я уже разметку не выполняла, приступая к вышивке, а просто обметала канвушку и натянула на раму. Вот такая вот красота у меня получается. Результатом я довольна. Буду, конечно же, продолжать отшивать данную работу, но сейчас я перейду, повышиваю другой свой процесс, а именно северное сияние от Dimensions. Продвину ту работу, и потом, конечно же, я вернусь к этой работе, чтобы к следующему отчету поделиться с вами своими продвижениями. Давайте же я покажу свою изнаночку. Я ее не стыжусь, какая есть, такая есть. Вот такая вот у меня изнанка. Недавно был прямой эфир, я отвечала на вопросы тега «Изнанка не важна, главное лицо». Да, девчонки, для меня главнее лицо. Изнанку я стараюсь делать аккуратной, без длинных протяжек, без узелочков. Все. Но в приоритете у меня лицо вышивки. Так как эта работа будет оформляться
в раму, изнаночную сторону никто видеть не будет, и я не вижу смысла делать идеальную изнанку, так как при идеальной изнанке страдает все-таки лицо. Так, вышивки. Ну, вот такая вот красота у меня получается. Очень нравится мне результат. Очень нравится эта работа. Это отдыхалочка. Действительно отдыхалочка. Отшивается крестом в 2 сложения. Тут нету полукреста, тут нету полукрестов и крестов в разное сложение ниточек. Крест в 2 сложения. Бери да вышивай. И давайте я вам покажу титульный лист, что же у меня должно в итоге получиться. Вот такая вот красота. И нижний ряд у меня готов. Вот 3 листа, всего 9 листов. 3 ряда будет по 3 листа. Нижний ряд, данные листочки чуть короче, чем следующие листы. Следующие листы будут длиннее. Вот. Ну, вот мой будущий результат. Вот такая вот у меня красота вышивается. Ну вот и все, девчонки. Это все, что я хотела вам показать, чем я хотела с вами поделиться. Спасибо большое за внимание. Хочу пожелать всем шустрой иголочки, ровных крестиков, послушных бисеринок, а также побольше свободного времени на любимое хобби. Но, конечно же, девочки, прежде всего крепчайшего вам здоровья. Пусть все у вас будет хорошо. Всех люблю, целую. Пока-пока и до скорых встреч.